В эфире новости, в студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Коротко о главных темах. Более 70% жителей Якутии получили вакцину от коронавируса. Родина видных якутян. Чочумский наследник Вилюйского улуса отмечает 250 лет со дня образования. В Тампонской многопрофильной гимназии завершилась спартакиада учащихся. Расскажем, кто стал чемпионом. Еще 2 автозимника открыли в Якутии. Об этом сообщает Управление автомобильных дорог республики. Теперь разрешено движение автомобилей с общим весом до 10 тонн по ледовому автозимнику через реку Вилюй на участке Вилюйск-Жиганск, автодороги Аджиген. Также машины с общим весом до 5 тонн могут двигаться по автозимнику на участке Усть-Мая-Эльдикан. Между тем, в Якутии значительно возросли пассажирские перевозки речным транспортом. В период навигации перевезли свыше 31 тысячи пассажиров, что на 10 тысяч больше, чем в прошлом году. Это, в частности, произошло благодаря приобретению 2 скоростных судов «Валдай». В уходящем году впервые за 40 лет обновили речной флот Якутии. Одними из первых среди регионов России закупили скоростные суда нового поколения «Валдай-45Р» по программе льготного лизинга. Новые теплоходы стали большим подспорьем во время реконструкции взлетно-посадочной полосы аэропорта Алекминска, перевозя пассажиров до Якутска и обратно, отметил глава региона Айсен Николаев. 16 из 177 россиян, вернувшихся из Южной Африки, оказались заражены новым штаммом коронавируса «Омикрон». Об этом сообщила зампред правительства России Татьяна Голикова. Ранее сообщалось о 2 случаях заражения, завезенных из ЮАР. Как заявил директор центра Гамалеи Александр Гинзбург, болезнь проходит в легкой форме. Напомним, омикрон-штамм обнаружили в Ботсване и ЮАР в последних числах ноября. Он содержит десятки мутаций. Эксперты считают, что симптомы варьируются от усталости до головной боли и ломоты в теле. Что касается Якутии, то от коронавируса получили прививки более 70% взрослого населения. Среди лидеров по вакцинации Алаиховский, Момский и Колымский районы. В 5 отстающих – Верхневилюйский, Мирнинский, Алекминский, Намский и Чурапчинский район. К другим темам. Свыше 100 дворов благоустроили в Якутии за 3 года. Всего 30 общественных пространств и 104 дворовых территорий по программе формирования комфортной городской среды нацпроекта «Жилье и городская среда» благоустроили в республике. В проекты благоустройства вовлекли свыше 90 тысяч жителей. А благодаря ежегодному участию республики во всероссийском конкурсе лучших проектов создания комфортной городской среды, малых городов и исторических поселений привлекли 305 миллионов рублей дополнительного финансирования из федерального бюджета. В поселке Нижний Бестях быстрыми темпами возводят дома. В населенном пункте торжественно вручили ключи новоселам по улице Алданская. Дом построили в рамках реализации республиканской адресной программы переселения граждан из аварийного жилфонда. Отметим, в Мегино-Кангаласском районе по национальной федеральной программе на последнем этапе должны построить более 6 тысяч квадратных метров жилья. Выражаем огромную благодарность Айсену Сергеевичу, главе нашей республики, который уделяет особое внимание по нас проектам, которые строятся работает данная программа. Мы не должны подвести, должны до 2025 года полностью исполнить качественно, во-первых, своевременно, сдать жителям нашим, улучшить условия жизни и качество жизни наших жителей. По качеству постоянный контроль есть. Постоянно со стороны прокуратуры, и со стороны Министерства строительства и Департамента жилищных отношений контроль есть. С нашей стороны и со стороны муниципальных образований ежедневный контроль постоянно проводится. Так что, я думаю, наши подрядчики не подведут. В селе Бичинча Ленского района появилась водоочистная станция. Ее производительность – 2 куба воды в сутки. Новая блочно-модульная станция снабжает жителей села свежей и чистой водой, которой у них до этого не было. Подробности далее. Артем Капралов каждый вечер приходит за свежей и чистой водой, набирает с запасом. Ведь пока станция работает всего по несколько часов в день. Вода, признается мужчина, очень вкусная и без запаха. Рады жители, что появилась у нас чистая вода.
Вот удобно. Для любого время прийти можно воду набрать. Сложно было, вот с речки вот брали, а сейчас вот хорошо, что вот сделали такое. А Раиса Новгородова о водоочистной станции мечтала давно. Она коренная жительница села. Вспоминает, что проблема чистой воды стоит уже более полувека. Я с детства помню, как надо нам чистая вода. Каждый, кто приезжает, когда собрание, все это, все стоят и говорят, нам воды надо, воды надо. И нынче уже, пожалуйста, есть эта вода. Оказывается, очень хорошая, вкусная, как это, как в городе продают. Я вот недавно пробовала. В селе проживает более 700 человек. До сих пор население обеспечивалось привозной водой, набранной из речки. По словам самих местных жителей, вода в деревне была очень плохого качества, мутная, с высоким содержанием железа. Но сегодня с появлением станции эта проблема решена. В этом году тоже районная администрация выделила нашему населению 1 120 000. И за эти деньги мы установили модульный очиститель. И сейчас жители за литр полтора рубля покупают чистую воду, которую можно сразу пить из-под крана. В день станция производит 2 куба чистой воды. Открывается в определенное время. Сельчане могут прийти и купить столько воды, сколько им необходимо. Люди довольны, говорят, чистая вода. Вот сейчас некоторые взяли лед, как всегда. И людей чуть мало, но думаем, летом будет нормально. К новой водоочистной станции была приобретена и новая водовозная машина. На нее районная администрация выделила 3 миллиона рублей. Еще 1 100 000 средства из бюджета наслега. Светлана Болеева, Виталий Андреев, Ленск. С приближением новогодних праздников украшают все больше домов, в том числе электроприборами. Пожарные службы проводят профилактические рейды. Работники пожарной службы Верхневилюйска в рамках профилактики организовали рейды, посещают дома, проводят инструктажи, проверяют электропроводку, а также устанавливают автономные дымовые пожарные извещатели в местах проживания многодетных семей, одиноких престарелых и граждан с инвалидностью. 300 извещателей выделены администрацией Верхневилюйска. Данный автономный пожарный извещатель реагирует на определенный уровень концентрации аэрозольных продуктов горения веществ. На территории Верхневильского района в данный момент установлено 292 пожарных извещателей. Чучунский наследник Вилюйского улуса отмечает 250 лет со дня образования. Сегодня в Национальной библиотеке торжественно наградили жителей Якутска, родившихся в этом наследии. Мероприятие прошло в режиме онлайн с Вилюйским улусом. Чучунский наследник в развитие республики внес немалый вклад. Там родились видные якутяне. Например, советские, партийные и государственные деятели, первый секретарь якутского обкома КПСС Гаврил Черяев, а также народный поэт, писатель, драматург Иван Гоголев. На сегодняшний день в наследии активно развивают местное производство. Спустя 60 лет возобновили производство муки и собственного зерна. Благодаря совместной работе впервые в республике именно в Чучунском наследии производят муку первого сорта. Сейчас мы закрываем юбилейный год и отмечаем своих земляков. Подключили телемост в Национальной библиотеке в Садыбыле и в Кеданди. Мы сегодня вручили почетный знак, нагрудной знак «Почетный гражданин Чучунского наследия» за вклад в развитие Чучунского наследия, юбилейный знак и почетные грамоты. В Тампонской многопрофильной гимназии имени Вячеслава Штырова завершилась спартакиада учащихся. Провели соревнования по волейболу, шахматам, настольному теннису и пулевой стрельбе на призы Деда Мороза. Подробности в сюжете Марии Винокуровой. В спортзале Тампонской гимназии развернулись нешуточные спортивные баталии. Параллельно на 2 площадках за пальму первенства по пулевой стрельбе и настольному теннису боролись 50 юных спортсменов. На стрельбе болельщики впервые увидели новый тир в действии. В прошлом году гимназия победила в конкурсе социальных проектов компании «Полиметалл» в номинации на вес золота. На выделенные средства в сумме свыше 500 000 рублей были приобретены тир с электронным табло, около 30 пневматических винтовок и пули. По итогам противостояния в средней группе лучшим стрелком признан семиклассник Артур Никифоров. Старший участник военно-спортивной игры «Снежный барс» выпускница гимназии Валерия Глазырина. Большинство из них стреляли впервые. И очень много детей
хочется записаться в секцию по полевой стрельбе. Сегодня, я думаю, для начала очень хороший. Вот. Полевая стрельба дает мне, не знаю, концентрацию на одном чем-то, не думать о других моментах, просто сконцентрироваться на одном чем-то. Это полезно для всех подростков, мне кажется, юношей, потому что она дает новые навыки. И с открытием этой секции, мне кажется, мы можем проявить себя в Снежном Барсе уже с другой стороны и занимать места. Не менее ярким было первенство по настольному теннису. В соревнованиях большинство участников – новички, поэтому элемент непредсказуемости и общий интерес были очень высокими. Я участник соревнований настольного тенниса. Теннис пришел в новом здании гимназии. Мне очень понравилось. Я занял первое место, выиграл 2 игры. Я теперь хочу заниматься настольным теннисом в гимназии, так как у нас все присутствует, все есть. По результатам соревнований побед удостоились Айсен Новгородов, Владимир Максимов и Руслан Никифоров. Тренеры секции надеются, что первая спартакиада Тампонской гимназии станет стимулом для регулярных занятий физкультурой и спортом, привлечет как можно больше детей в спортивные секции. Мария Винокурова, Хандыга, Тампонский район. И последние 17 IT-центров в районах республики планируют открыть до 2024 года, согласно указу главы Якутии Айсен Николаева. В Татинском районе и селе Тыккёль открыли новый IT-центр, 12-й по счету. IT-центры создают по национальному проекту «Цифровая экономика» для поддержания лидирующих позиций республики в области цифрового развития, формирования благоприятной цифровой среды. ТАТ целенаправленно с 2015 года развивает образование в IT. Ребята в конкурсе «Моя профессия» активно участвуют, выходят до финала. И вот на последнем хакатоне команда IT-ТАТ стала лучшей командой среди вузных команд. Поэтому, несомненно, мы ждем и верим в то, что это... Поймите, IT-центры — это не просто, да, как площадка, платформа, это место, ну, скажем так, создания новых рабочих мест, да, и развития. Потому что ребята сегодня презентовали проекты, которые просто будут делать вузные и республиканские сервисы. Конечно, мы будем поддерживать. К этому часу это все новости. Мы следим за развитием событий. Оставайтесь на нашем канале.